Ребята, большое спасибо вам за работу. Вы сегодня молодцы. Я думаю, что мы скажем ребятам спасибо от нашего коллектива, от коллектива преподавателей, работающих с такими же детскими коллективами в разных уголках нашей Запорожской области. И, конечно, пожелание у нас одно, чтобы вы были здоровыми, чтобы вы были веселыми, и чтобы вы то дело, которое взяли для себя сейчас рядышком со школьной учебой, чтобы вы его так любили всю жизнь, и оно вам всегда принесет удовлетворение. Кто станет великим певцом, мы с удовольствием будем слушать ваши выступления. А кто будет мурлыкать, малышу дома песенку или напевать за другой видом деятельности, это тоже будет полезно. Удачи вам, дети! Большое спасибо! Устали ножки, конечно, нужно Ларисе Валерьевне. Все как ясно, доступно. Все как ясно, да. Можно да, да, сказать, да, что в вокальной технике можно говорить безгранично. Можно остановиться на каком-то одном кусочке и рассказывать очень много. В основном у нас люди приходят просто сидят на занятиях и смотрят нашу кухню. Это такой кропотливый труд, когда вот иногда бывает, что только ребенок пришел, вот пришел, видели Артура, да? он пришел в сентябре, его, э, плем, этот самый дядя, э, это ученик Деменчук. наш Деменчук Сергей, который поет сейчас в группе премьер-министр. И поет, вот была его старшая сестра еще, Либерман э, Артур и Либерман э, Настя. Вот. И вот он пришел, и он спел один раз, вы его видели, на резьбяных таня. И когда он пришел на индивидуальное занятие, я ему начала объяснять вокальную технику. Он говорит, а зачем мне объяснять? Мне это ничего не надо. Я, же уже, я уже выступаю. Мне ничего не надо. Вот это и, это и вот так это все это вот он нервно так. Пока я ему говорю, хорошо, ты вот это знаешь, а ты вот это знаешь, а ты вот это умеешь, а ты знаешь, как это делается, а ты знаешь, как это делается. И вот урок мы вкладывали ему в голову, мы объясняли, что такое профессионализм, что нужно для этого. А теперь говорю, сравнивай, смотри, твой голос. Смотри, вот Юры какой голос. Смотри, вот звук на опоре, вот звук не на опоре. Вот смотри, вот ты здесь так поешь, здесь так. Вот послушай внимательно. Ну и вот так вот потихонечку, потихонечку, потому что очень много психологически приходится работать над детьми. Потому что они не понимают, зачем вот это, зачем брать дыхание такое большое. Потом они начинают брать большое дыхание при пении. Им объясняю, что берется только на одну фразу, на короткую. И вот начинаешь, вот самое сложное, это наработать дыхание, чтобы оно брало столько дыхания, сколько надо песни. Вот в чем профессионализм, что автоматически берется. Вот вы слышали, что Юра не взял дыхание, все, уже звук верхний, уже, он уже не полетел, он уже, он уже это самое. То есть это все, все нарабатывается со временем, с годами. Так, спасибо. Что дало нам сегодняшнее занятие? Быстренько ваше проведение пожалуйста. пожалуйста. Спасибо большое, поскольку, так сказать, практически увидели какие-то приемы. У каждого педагога они свои, поэтому это было интересно спасибо. Ну да, расширился полгазор, мы все это просмотрели. Каждый, каждый в своем коллективе, а тут... Да, Азан, да высокий профессиональный ревень. Не зря, вот, в знак косвите Вот, дуже в доступной форме рассказываете все детали вокально-техничные. майстерності, дуже гарний контакт з дітьми педагога, і саме основна та задача, яка поставлена на занятті в доступній формі, відкривається дітьми, і що діти живуть піснею. Це виражається в усьому, дійсності в очах, душою співають, вміють прекрасне звуковедення. Гарне дихання, на яке ви завжди робите, опору, бо від цього залежить звук вокальна. От, граєте тембрами, чудово, що взяли ноти в руки. Це прекрасно, діти без музичної освіти. От, гарний репертуар такий, так що... Умницы прекрасный, чудовый коллектив на высоком уровне и что дуже есть взаимозвязок, взаиморазумение. И что они понимают вас по всему, по, по даже по жестам. Они знают педагога своего. Очень хороший, высокий, профессиональный уровень. Я получила эстетическое наслаждение от вокального исполнения. Чисто, чистый звук. Ну были моменты, но мы понимаем, это все рабочий Но само действительно вот вокальное исполнение, конечно, получаешь всегда эстетическое наслаждение, когда слышишь гармонию красивую. Лунная соната – это просто шедевр. Я, ну, я представляю, какой он будет, когда его доведут. Мы да. не хотели показывать, потому что мы только… Мы, мы все равно ну, вот можем представить, как да. это будет шикарно, потому что она сама по себе просто это – это чудо музыки. А когда она будет в вокальном исполнении, это будет… И фонограмму мы сделаем немножечко по-другому. Да, мяг, мягче, мягче и медленнее. И медленнее да. Да. Так, пожалуйста. Ну, я видела коллектив вот, Ларисы Валерьевны, ну, скажем, первая цифра 10, а там уже затертое число, не помню когда. Вот. И казалось бы, что уже расти некуда, а тут еще и растем. И вот это у меня немножко такой шок. Я думаю, что тоже Я думаю, что дыхание важно только в духовом аркестке. Ну-ка, я говорю, для всегда дети. Впечатление такое, что у тебя во рту горячая картошка. Я им скажу Я хотела сказать, конечно, теория теории, а практика есть практика. И обмен опытом там большое дело. Когда сегодня затронул и фортепиано, заканчивала фортепиано, и вокал тоже работаем все вместе. И вам лично спасибо, потому что, когда еще ваш репертуар я брала для своего коллектива, это старый магнитофон, телевизор, это все записывала через микрофончик, и вот очень репертуар хороший, богатый, и мы пользуемся вот вашим репертуаром спасибо. в нашей работе. Спасибо. Да, спасибо. спасибо. Хотелось подякувать за живое занятия. Оно не показное, Є тут відчуття, відчуття того, що це робочий момент, день. чого ми не бачимо інколи. І ще хотілося відмітити зв'язок поколінь. От навіть діти, які поступили в музичне училище, це, ну, це ваш авторитет, це найбільше, що ви можете отримати від них. Вони до вас все таки приходять, займаються. І мені кажуть, що це для дали. вас. Ну, ну, дітей, у нас от ми відеозапись діяли, у нас спіли і випускники, і пів. и Вика, и Аня Денисова тоже, вот они, им тянет вот, повыступать негде площадок, больше, нет. Больше, они пока ходят, выступают. Видели кабинетолик, всего мало. Да. Хотелось бы пить. Но мы еще не показали вам, у нас есть еще малыши, но... Ну, еще есть Лена Половичук, она, правда, там да. стоит в коридоре, но уже просто по времени уже, можно еще вопрос у вас есть диск вы делаете коллектива ну, мы приобрести. сейчас записали угу. теперь мы должны просто это все с... вот сейчас Перестить. нам только свели св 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 по силе звука потому что каждая песня она записана у кого-то фонограмма чуть громче звучит у кого-то меньше ее нужно было обработать это колоссальный труд сейчас мы сделали 31 произведение плюс у нас есть Диск Ширгиной Насти выпускника. Плюс у нас есть песня, которую мы не записали в видеоконцерте. То есть мы хотим добавить и выпустить вот эти два диска. Да, мы уже выпустим, там будут написаны звонки и голоса. И уже тогда будем распространять, потому да, что, что? что фонограмма mm -hmm. очень дорого стоит. Сейчас плюс записать стоит 300 гривен. Так, коллеги. Спасибо, хозяин. Ну вот через Светлану Петровну. Ну, это мы в конце да. говорим, а я поняла, что вы... Можете приезжать, можете приходить, сидеть. Вот у Оксаны Станиславовны с 90 как называется, школа искусства номер один, по-моему, сидела э, преподаватель по вокалу. Оксана Станиславовна ведет малышей, Малышей. и э, Оксана Станиславовна сидели. У меня сидели с Вольнянска не, не, один год. Э, кто-то еще приходил, я уже сейчас не вспомню. То есть люди просто приходят, вот так садятся и Смотрят индивидуально, занятие одно, второе, он самый средний, он самый старший. Оксана четверг младший. У меня среда, пятница. То есть, если есть желание, приходите, поможем, послушайте, как мы занимаемся. То есть все, что мы умеем, мы вам покажем. И расскажем, как это сделать. Вот. Но это, конечно, колоссальный труд прежде всего самого, потому что очень много тратится энергетики своей собственной. Чтобы взять, показать даже дыхание, иногда приходишь домой просто после этого мертвый, потому что ты надышался, ребенок одно занятие занимается, ты, допустим, 6, 6 часов отработал, и, конечно, тяжеловато. Но ничего, эмоционально тоже вот объясняешь, рассказываешь, движения показываешь. Это же представьте, вот так по кусочкам одно рассказать, второе, третье, четвертое, потом соединить вот это в единое целое. И все они разные. Все и при том они могут прийти с плохим настроением, они могут прийти и сказать, давайте чай попьем. Или давайте вначале попоем, потом чай попоем. Они говорят, нет, давайте попьем а чай, попьем чай, потом попоем. То есть мы тогда пьем чай, потом мы пойдем. То есть бывает всякое. И что интересно, что они знали, что будет, что будет открытый урок. И, и они не пропускали занятия, хотя было дикое Вот, И они были, все вот были на занятии. Спасибо. Оксаночки, спасибо.